Ты попал в Плейстоцен, но племя нашло тебя первым. Ты хотел починить машину времени, но случайный контакт запустил ее слишком рано. Теперь ты один в Плейстоцене. Перед тобой белая равнина, как шрам, усыпанная костями. А вдалеке, у костра, первобытные люди. Но что-то тебя в них пугает. Вот инструкция, чтобы дожить хотя бы до следующего утра. Первое. Не стой на открытом месте. В этих местах живут гигантские хищные птицы. Они не садятся, а парят часами, наблюдая за движением. Они ловят добычу, как звери, на инстинктах. Их клювы острые, как лом. Если они заметили тебя, не двигайся, ложись, притворись, что ты уже мертв. Их инстинкты не ошибаются. Второе. Не приближайся к костру. На костре шевелится то, что еще дышит. Они не греются, они обугливают мясо. Но если ты подойдешь слишком близко, они примут тебя за то, что еще не зажарено. Их глаза, без выражений, наблюдают за тобой. И если ты окажешься в пределах досягаемости, это будет конец. У них нет слов, но они безошибочно чувствуют чужака. Третье. Не пытайся говорить, у них нет языка, только хруст и звуки, которые могут казаться кашлем или воркованием. Слова для них – магия, чуждая. Скажешь что-то, и тебя сразу разрежут, пытаясь понять, откуда исходит этот странный звук. Молчи, пока можешь. Четвертое. Если снег под ногами начнет трескаться, не двигайся, под ним живет нечто, что чувствует колебания. Его не видно, но оно слышит все, что происходит на поверхности. И если ты слишком торопишься или начинаешь двигаться, оно начнет подниматься, и ты окажешься у него в пасти. Ты думал, что управляешь машиной времени, но она просто хотела, чтобы ты попал именно сюда. И теперь ты либо станешь как они, либо они сделают из тебя что-то хуже.